Сбрось. Так, я, в общем, Нечего уже сбрасывать. Всем доброе утро, 15 февраля. Мы живы. И здоровы. Да. Так, вот я переписала, что у нас с тобой нужно будет. Аркадия, белая акация, Дубовский розовый, академик. Это все вот то, что по заказам есть. И количество. Так, академик, Дубовский розовый. А Велес что мы сделали? Ну, у меня почему-то отмечен, что он сделанный. Их два в заказе, и написано, вот, видишь, Велес помечен. Может, когда у нас сборная была? Интересно. Я вот тоже про это же думаю, что... Ну, я думаю, ну ладно, парочку еще сделаем тогда, Велес. Так, Аркадия, у нас мы что, ее все продали, походу? Я так мыслю, я привык мыслить лежа и либо ходить. Либо ходить, но он сегодня уже ходит с утра, ходит. У меня просто та работа была, я всегда либо лежа руководил. Да, Руководил лежа, либо... Решение принимал, да. Либо ходил кругами также. в движении, либо в пассивном движении, то есть в никаком движении. А вот когда ходит, у него мысли прямо вот выстраиваются. Вот прям вообще. Умеет говорить. Зачем я это взяла? Вот это мне только... А, короче, там с утра было очень-очень тепло. А сейчас поднялся ветер, но солнышко местами проглядывает. Но ветрище прям вообще нормально. А Аркадий сколько саженцев? Один. Белая акация, так, Женьки, ну-ка. Я его спрошу, если его нет. Ты у него спроси, потому что нам, если даже ехать надо будет, курицам зерно надо покупать. Я уже в эту бочку так ныряю. Прям с головом ныряю. И скребу там, как говорится, по сусекам. Так, надо просто ему позвонить. Ну да. А что тогда сейчас и съездим, вообще, что? Не, ну так это самое. Если есть у него, конечно. Чё. Ну нет, нам в любом случае ехать надо. Вот. Еще баклажаны надо купить. Юрий сегодня написал, он на почту поехал. Я говорю, купи еще баклажан. А он не зашел в WhatsApp и не посмотрел. Домой только когда приехал, полюбовался. То, что я ему там отправила. А так купил еще и Тамерлаши печень, эту свиную, потому что вот ничего нету. А мы когда-то ему покупали внутренной такой жир, там немножко где-то мясо есть. Он отказывается. О, Женя, привет. О, Женя. Че ты как жив-здоров? Подкашливаешь, что ли, блин? Даже заболел, дружище, что ли? Поперхнулся, что ли? За трапезой? Приятного. Ну что, как у тебя виноградные дела? Ладно, пусть поговорят. Завтра поедем в Варениковку. Женя сегодня в гостях, он уже как-то аж поперхнулся. Что, говорит, такое? Поставлю ребрышки варить. Супец заправим. Горохный. Мне там подарок пришел на Озон. Но я еще жду, у меня еще должны товары прийти на Озон. И когда все скопом придет, я съезжу. Юра меня свозит, получим. Смотри, перепад такой. Ну-ка, прогноз погоды. Сегодня плюс 9 днем, ночью минус 2, а завтра днем минус 2 даже. Ого! И ночью минус 5. И пошло, короче, до 24-го. Самая теплая температура плюс 2. 24 февраля. Короче, февральские окна в этом году отменяются. Как, впрочем, и в прошлом году их тоже не было. Как мама говорит, февральские окна наоборот. Вот. Нету тепла. Не будет тепла вот этого. Когда мы там, вы помните, кто с нами давно, мы картошку садили в феврале, в открытый грунт, да, в футболках ходили, было тепло, замечательно, прямо как бабочки порхали. Потом в марте холода были, но не такие серьезные, что ничего не повреждали. Ну, картошка подмерзла некоторая, видимо, которая не мы очень тогда глубоко. под мотоблок сажали. Ну, мы же, блин, как их лежала, сказать-то, дилетанты в этом деле с посадкой. Мы сейчас картошку ничего. садили на Урале, но здесь-то совсем другой климат. И
Мы такие, вау, тепло, и больше, наверное, холодно не будет. Было холодно, еще как даже снежок лежал после этого. Минус 12 было. Тогда. Вот. Так что пошла я ставить мармелаши, надо поставить, варить. Сейчас я ему... А, нет, я легкие ему еще сначала занесу. Так, а мне, значит, сейчас надо что срезать в итоге? Дубовский розовый, академик, и да? академик, да. Ну и этот, на крайний случай, еще Велес. Ну и Велеса 2, если что, пластани, его в 2 есть в заказе. Потому что что-то как-то Этот секатор, скромно это все. Пожалуйста. Сейчас сидела на комментарии, отвечала. Всем огромное спасибо за поздравления. Прямо. Ух ты ж, ну что ж ты ж, на. А как? На. Сразу я там и оставлю, что сюда заносить не буду. То есть мне с тобой не ходить? Не. А, ну хочешь, пошли. Закрывать тебя в теплице не стоит? Не, в теплицу я схожу, там хорошо. Мне все равно надо на улицу выходить. Будешь подписывать, срезать. Пошли. Академик. Я планировала только в теплице сидеть. Ну я тебе туда принесу. У нас тут сухарики готовятся еще в духовке. Ну, любим иногда похрустеть. Так, надеюсь, вам слышно, какой силы ветер у нас бушует. Так, я пока убираю, это мне не надо. А, какой ветер сейчас подписываем. Прям ветер, обалдеть какой ветер. Так, 2 раза академик. О, мармелаша пришел. Ну, открывай. Велес. И Дубовского тоже. Так. Дубовского 4. Насколько я помню. Да, Дубовского 4. Это Юра вот как раз толстый купил этот скотч-то этот малярный. Так, Велес. А здесь тепло, ветра нет, тут вообще шикардосно, если что. Угу. Вчера Юра здесь поставил на укоренение прямо в землю, и температура там у нас 29,7, почти что 30. А что это вообще пойдет? Так, Велесов 3. У меня даже ни одна волосинка не шелохнулась. Я немножко молча, потому что это, ну, сосредоточена на работе. Послушайте немного тишину, когда что-то я работаю. Так. Да, вот так, одно, ну, 2 точки, ну. А, сам разберется, как ему надо укоренять его. Значит, что сегодня опять ничего такого не делала. Но оно же, знаете, как оно накапливается там, допустим, вот у меня белье опять здесь там постельное, футболочки, то есть бросил, кости бросил. Так что все равно все знают и находят себе, как говорится, работу. Так, что у нас тут еще? А, Дубовский розовый, да? Ладно, посмотрим, принесет. Что там будет? Что там будет? Урай, да? Да, ну это ветер-то ведь теплый. Блин, пипец, ветер Просто сильный. сильный. Бочку сдуло, прикинь. Ага, А 29,7, нифига. Да, вот я тебе хотела сказать, что температура Она такая. сейчас, она сама, походу, бродит или что, нагоняет. Пусть постоит, устаканится. Видишь, поднял его куда. Так уже, да. Уже, считай, на пенопласте-то стоит. Ну. Она просто не остыла еще. Но уже, видишь, меньше. Было 30 с лишним. Так бы не сжечь его. Ну, что, и все, такая. Не сожгется. Не, ну, конечно, надо следить.
Нету, нету. Тихо, разогнался. Такой. Ой, огурчики зеленые какие. Так ты смотри, помидорки за ночь как поднялись. Ты посмотри, какие они красотные стали. Да, да. Все. А у них корневая вообще мощная. Им сейчас. Ай, красавчик ты, Юпитер мой. Какой же ты красивый зацветаешь. Такое ощущение, что это корень. А ты оставил, что бы у нас там что-то было-то, дубовский розовый? На планшете? Да. Да там дофига еще А, продать ну, можно. Смотри. Корень нет? Да. Вот так кругом, да, идет? Так он тебя махом сейчас все заполонит. Да ты пусть, что я Им для этого. комфортно. Там Я для этого и у сажал. корня, считаю, такая температура, которая прям позволяет. О, этот тоже начинает Чё? обрабатывать. Вон внизу. Ну, листья. Там земля обычная? Где? Вот да, в огурцах. Да. Ну, значит, это надо землю обрабатывать. Где обычно? Нет, это покупаем. В огурцах. А, в огурцах, да. Вот, поэтому надо... Блин. Ужас. А прикинь, теплица была бы не закреплена. А надо влетела. Мы до ветров с тобой успели все сделать. Да. Мы с тобой вообще молодцы в этом плане. Это ж сколько этого клеща, ему просто тут нравится где-то, да? И прям все говорят, надо обрабатывать. Почву тоже пробрызгивать? Так я пробую, да. Дюк наш вытягиваться начал. Такой. Иди сюда принести. Мы сейчас хоть заплавали, а то смотрю, там что-то они стоят на дне. На мели, у короче. Юры сегодня встали Корабли. Корабли. Плоты его все встали. Вода испаряется и... Ну что, температура же. Тут посмотреть температуру. Здесь хорошо, здесь классно. Мне здесь вообще нравится. Это вот, смотри, край зеленой линии, это 27 или 28? Верхний край. Ой, он сейчас падает. 28? Край это 28, да? Это у Тани полетели. Забор. Так, 26, 27, 28. 20, между 27 и 28 стоит. Зелененькая, да? Да. Ага. Ну это я воды-то долил какой, так она. Может, холоднее было. Но самое главное не 20 градусов. Да. Стратификация даже проходит. Полетели листы железные. Да над станицей Курчанской. Лишь бы ни во что не врезались эти листы. Порхают ежегодно. Так, ну помидорам-то тут вообще шик, блеск, красота. Они прям вон какие стали солдаты. Ну и Юпитер. А у тебя тут гроночка есть. Вон и красивый какой, розовенький. Сейчас покажу. Сама-то любуюсь. Как это, как капуста. Вот. Вот этот вот недоросль пошел в рост. Ну и огурчики вот эти вот. Сейчас вот Юра их пробрызгал так. А этот купим. Баклажан, маклажан. Досадить. Это вот называется, с какой скоростью растут корни винограда. Много мелких с таких. Ну и смотрите, видишь, открывается тут аж основная почка и дополнительная открылась. Потом лишнее все выломаем, оставим одну. Так, Это а в у этом вас году не будем, что волю давать. видать? Вот с этой стороны, смотри. Надо крутануть. Вот, пожалуйста. Вон. Такое маленькое растение уже все заняло, да? Да. Ну как он маленький, он мощный. Здоровые мощные корни, ты посмотри-ка что. Да. Здоровые мощные корни, корневая система залог Успеха. успеха, да.
Вот ты, интересно, что? Вот это вообще попёр уже, ну. Офигеть Они сейчас в вообще. сторону листья так А, здоровые вот такие. это я понимаю, рассадулька. Тепло будет днем и ночью. Ух, красавчики мои, мампидорчики. Так, а у нас здесь идет полным ходом дележка кормежки, пайковые тамерлаши. Сейчас вот получилось 7 пакетиков. Сюда сейчас я еще добавлю внутренной говяжий жир. Вспомнила. Мы его на рынке брали, этот говяжий жир, я вспомнила. Да? Да. Подошли, спросили, что есть там меньше добавлять из надо, гов. всё. Да. Ну вот видишь, пайковые приготовила ему. А, ты вообще прям сбалансированная, да? Там? Да. Угу. Умничка. Сейчас говяжку добавлю, нормально будет. Что, спать хочется, да? Шпи, любимый, шпи. Я скажу, немножко перекусил, так это. Мы тебя поохраняем, никто тебя не украдет. Ой, глазки закатываются. Сейчас только съездим. А что ты дышать перестал? Нам надо с мамой прокатиться немножко. А потом тебя охранять будем. Да шпи, шпи, шпи. Это обычные слова там. Кататься на машинке. Я поехал, я пошел. Что так сразу? Глаза больше. Уши навострились. Реагируют собаки, да, на Ну, слова он такие? знает же. Вот гулять мы знаем слово хорошо. Кататься. Кушать. Ну, вот Там. такое вот все. Поедешь? Вопросы скажи С нами всякие. или не поедешь? Зевает и реагирует. Спать будешь? Спи. Или поедешь? На машинке. Поедешь, ага. Вы что? Да, поедешь. Да. Мама тебя возьмет с собой, ага. Ну, все, тогда, значит, поедешь. А торт тебе нельзя, он сладкий. М. Папа, скажи, ест, а что, папе можно торт, что ли? Мгм. Это не котлеты, не ребрышки. Ребра ты уже поел. Но, ты, кстати, первый. Еще у Ляли все съел. Но, Опять все миски у Ляли вычистил. ты простоквашу делает 2 дня, ты за 5 секунд ее хоп. И нету простокваши у Ляли. Она Она приходит. И говорит, ну чё он? Он опять говорит, всю мою простоквашу съел. Я, скажи, делаю, На он свежем молоке себе отказывает, чтобы у нее простоквашка была. Она любит простоквашу. А ты расцениваешь грязные миски, непорядок. Надо помыть. Мермелаша. Так, ну что мы по итогу съездили, купили баклажаны царская икра, раннеспелый, ну и сладкие еще взяли Биг Папа. Он такую форму у него, как у перчиков, до 250 грамм. Ну, посмотрим. Штучки по 3 замочу. И мне от Юли подарок пришел. Я уже знаю, что там. Он вчера еще пришел, в день рождения, но мы вчера никуда не ездили. Так что Юля сегодня прислала повторно код. Опачки. Кофе в дрип-пакетиках. Ага. Сейчас мы понюхаем, как это вкусно пахнет, да? Ой, Юля, спасибо огромное за такой подарочек. Ты что, тоже хочешь? Я люблю себя иногда баловать вот такими вот. Очень вкусно пахнет. Будешь нюхать? Чинал какой-то вкус? Ну, это просто другая фирма, и это дрип кофе. Ой, вообще супер. Все, огромное спасибо за такой вот подарочек к дню рождения. Так, ну и Юрий пришел шампунь. На Озоне, кстати, намного дешевле, чем на ВБшке. Ну и тут мне чисто нижнее белье. Вот и все, что мы заказали. А, еще завтра что-то должно прийти. И у Юры что-то должно прийти. Учиню тебе допрос с пристрастием. Вот этот. Коробка ничем не пахнет сама. Так они же упакованы. Ох, нифига, какой запах-то прям, кофе, Ну, это кофе, неожиданно. Хороший. Ну ты что, это кофе. Прям пахнет, да. Это не Что это за бодяга. допрос опять?
смысле, что за допрос опять? Мне очень интересно узнать, поделишься ли ты своими координатами. Ты же составил новый прайс или что мы там? наконец-то дела привели в порядок. Наш бизнес виноградный, будем так говорить. Мы с Танюшкой наконец-то закончили подписание вот этих саженцев всех, которые будут. Саженцы будут у нас. Прием на саженцы, надо так вот сказать, запись идется до 1 марта. И в этом году мы больше ничего не принимаем. Только на осень лоза уже будет. А саженцы до 1 марта. Неважно, на осень они, на весну заканчивается. Значит, запись идет по WhatsApp и по Telegram. +7 912 274 42 66. Поэтому я если- пропишу твой номер. Кто-то, если что-то сомневается, думает, нужны ему саженцы. Нет, 1 марта все. Следующие саженцы будут только в следующем году. В 2026. Да. Ладно, побежала. Давай. Собралась было тут кофе попить. Юра поскакал за лозой. Формируем заказ. Человек сейчас вот заказал лозу, а потом мы на осень еще записался на саженцы. Так что формируем посылочку. Интересно так работать с людьми, если честно. Очень интересно. Может, она просто вышла погулять. Ну, сидит это попом. Выходишь, и она там попом сидит. Вечер. Вечер. Я пью кофе, который Юленька отправила. А на меня жор напал. Вкусный, натуральный. Да, Юра кушает. Мы сейчас планируем посмотреть какой-нибудь фильм. Ну, какой-нибудь он там выбрал, не знаю. Фантастику скачал какую-то. У меня же еще мясо я достала. Ну, мясо там на кости, ну, не знаю, что. Надо будет чуть-чуть еще подтает, порежем. На фарш все пустим. А так у нас идет дождь. Прямо хороший дождь. Ну и сегодня Таня на массаж записана. Да, и у меня сегодня курс массажа начинается опять. Такая. Сама уже придумала, что у меня опять будет курс. Ну а как? Не, ну одним днем тут точно не обойдешься. Конечно. Тут даже вопрос не обсуждается. Это, конечно, курс. Сейчас массажист наберется сил. Все. Ну, а мы на сегодня что сделаем? Попрощаемся с вами. Вот такой вот незатейливый у нас денек. Мало-помалу что-то сделали. Я прям проголодался. Я уж его не показываю. Пускай Как я зову спокойно. щеки. Так что хотим пожелать вам всего самого хорошего, доброго, светлого, чтобы каждый день ваш был наполнен новыми яркими событиями. Пускай небольшими, но чтобы они были яркими. Всех хочу поблагодарить еще раз за поздравления. До сих пор получаю, до сих пор отвечаю. Что-то я еще хотела сказать. А я хотела сказать... Не переключайтесь.